Приветствую всех! С вами Юлия Акунина, и я вас приглашаю в путешествие по миру. Я продолжаю свое путешествие по Португалии, и сегодня я прилетела в Лиссабон. Лісабон – Сабун, столиця і найбільше місто Португалії. У ньому проживає близько 600 тисяч осіб а в агломерації понад 2,5 мільйона осіб, що становить майже чверть населені держави. самой западной столицей в Европе и расположен на юго-западном побережье Пиренейского полуострова в 15 километрах от Атлантического океана. Лиссабон по сравнению с другими столицами Европы ⁇ небольшой и довольно уютный город, однако ему не хватает глянцевого блеска европейских столиц. Всюду продаются жареные каштаны. Их очень любят и взрослые, и дети. Стоят они 2 евро. How much? 2 евро. Ванну? Вообще, у нас каштаны раскладывают в шкафу, чтобы не заводилась моль. А здесь их едят и очень даже любят. Попробую, что это такое. Окей, okay, thank you. Thank you. Вон и смачни. Так, дуже смачни. Их спочатку треба почистити. Вкус между орехом и недоваренной фасолью для нас очень непривычно, но португальцы очень любят. Вадоргі Санта Жушта, або, як його називають в народі, ліфт Карму це одно із знаменитых сооружений в Лісабоні. Конструкція підйомника виконана з щевуну. Фасади споруди декоровані в неоготичному стилі. Висота споруди 45 метрів. Санта Жушта – это самый быстрый способ попасть из нижней части города Байша в высокий район Шеаду. Подъемник Санта Жушта, построенный в начале 20 века учеником Гюстава Эйфеля, до сих пор функционирует. Изначально лифты перемещались с помощью паровой машины, а с 1907 года они работают от электродвигателя. Навантажение лифту суворо обмежено 20 пассажирами при подъеме и 15 при спуску. После прибытия лифта наверх на обзорную площадку можно подняться по небольшой винтовой лестнице. Чтобы почувствовать этот город, нужно обязательно подняться хотя бы на один из семи холмов, на которых расположен Лиссабон. Раритетные трамваи – это один из самых известных символов Лиссабона, такой же, как и красные автобусы в Лондоне. Жители Лиссабона настоятельно рекомендуют начинать знакомство со столицей Португалии с трамвая 28 маршрута. Маршрут номер 28 уникальный, на нем работают старинные вагоны, постройки начала 20 века. Поездка на 28-м трамвае по Лиссабону ⁇ это обзорная экскурсия по городу. Его маршрут проходит мимо основных достопримечательностей столицы Португалии. Трамваи 28 – это отличный способ увидеть город и окунуться в жизнь простых горожан. площадь Лиссабона, площадь Пласа Ду Коммерсио. Это четырехугольная площадь, которую с трех сторон окружают здания, а с четвертой река Тежа. В Португалії много пекарен, де можна попробовать пирожные паштеж де білаїн. Які інгредієнти входять до складу тістечка? За the... яйця, вершки, молоко. А сир тут є? No, ні, немає, але це секретний рецепт приготування. Секретний рецепт. Так, я не могу вам его рассказать. У нас этот рецепт знает только три человека. Рецепт паштеш де Билайн придумали монахи в 18 веке. И теперь эти пирожные продаются повсюду в Португалии и считаются национальной гордостью. Спасибо. красивой и трагической историей любви в Португалии считается история инфанта Дона Педру, сына короля Афонсу IV Португальского и Инеш де Каштро. Придворная дама Инеш де Каштру переехала в Португалию вместе с Констанцией, женой инфанта Дона Педро. Инеш произвела неизгладимое впечатление на наследника престола уже в первый день своего появления при дворе в Лиссабоне. В 1349 году Констанца умирает. У дона Педра залишився законний наслідник Аджини впоследствиї король Португалії Фердандо І, а також чотири незаконно рождених рібен Катинес. Король Афонсу IV і його оточення побоювалися, що сини Інес в майбутньому спробують оскаржувати права на престол у законно народженого спадкоємця. І в 1355 році декілька придворних переконали короля у необхідності вбити інес, не допускаючи, щоб вона стала принцесою. Казнь Інеш возмутила інфанта, який восстал проти отца і вел страну в длительную гражданскую войну. Став королем, Педру поклялся своему двору в том, что он был тайно обвенчан, и потребовал церемонии коронации погибшей Энеш. Педру сам руководил строительством мавзолея и, напротив, построил мавзолей для себя. Он хотел, чтобы в другой его жизни первым его видением был образ Инеш. Разные народы украшают свои дома по-разному. Португальцы, например, отдают предпочтение ярким керамическим панно, которое они называют азулежу. Азулежу або Азулейжос – назва португальской плитки, Традиційний португальський азулежу це розписана глиняна плитка, найчастіше квадратної форми, обпалена, глазурована розміром 14 на 14 сантиметрів. Альзулейжа по-арабськи означає полірований камінь. Іменно араби привезли таку плитку в Іспанію і Португалію. Вначале азулежи украшали только внутри домов, облицовывать же фасады впервые придумали в Бразилии. Лиссабонцы сочли это за дурной тон, но потом все-таки переняли бразильскую моду. фасадов Азулежу оказалась очень практичной, ведь керамическая плитка прекрасно защищает стены домов от влажности. Пристрастившись к облицовыванию фасадов, португальцы стали делать их как можно более яркими, следуя правилу чем ярче фасад, тем ярче жизнь. техника росписи, сюжеты от века к веку менялись. Поэтому украшающие португальские дома Азулежу очень разнообразны. Конечно, чем старше Азулежу, тем они ценнее. В Лиссабоне даже появились грабители, которые по ночам снимают старинные панно. Азулежу сейчас – это необъемлемая часть современной португальской архитектуры. впечатляющее сооружение Лиссабона – монастыре Жеронимус. Его строительство началось в 1502 году. Воздвигли его в честь открытия в Индию морского пути васко да -Гамой. Васко да Гама – португальский дослідник и мореплавец эпохи великих географических открытий, Командувач морської експедиції, яка вперше в історії перетнула океан з Європи до Індії. Считається, що саме здесь Васко Дагама і його спутники провели ніч молитви перед відплиттям в сторону Індії. Производство этого монастыря велось на деньги, вырученные от продажи специй и сокровищ, привезенных из Африки, Азии и Южной Америки. землетрясения монастырь Жеронимуш находился в нескольких метрах от воды на берегу реки Тежу. Вода находилась там, где сейчас находится парк. Лиссабонский землетрус 1755 года вважается одним из наибольших руйнівних и смертоносных землетрусов в истории. За сейсмичными поштовхами началась пожежа и цунами. Землетрус забрал жизнь около 80 тысяч человек и за 6 минут превратил Лиссабон на руины. Після землетрусу приливна хвиля принесла стільки піску, що монастир опинився вже на відстані кількасот метрів від води. А Баленська вежа, яка знаходилася практично на середині річки, опинилася на березі. Особенность Лиссабона в том, что в нем нет кича и помпезности. И именно в этом его шарм, очарование и неповторимость. А на сегодня все. С вами была я, Юлия Акунина. И не забывайте, в мире еще много интересного. До встречи через неделю.